Начало хорошо играет, Начало. а дальше и никто той октаве. Ирина Яковлевна у нас бывший педагог. У нее 52 года стажа, у нее есть награды. Вот они лежат у нее там на столе. У нее нет семьи, ее не было. Она всю жизнь свою посвятила ученикам. Мои ученики – это моя радость. Если бы вы почитали, Ира, дайте мне красную папку. Она хранит от детей да. Вот, благодарные письма. Благодарю Господа Бога за встречу с вами, за вашу сияющую любовь к Истинству, за ваше терпение. Мы помогаем людям, которые особо нуждаются в этом, и таких людей оказалось немало у нас. В основном люди лежачие, которые не могут себя обслужить. Ну и проводим беседы какие-то интересные на тему, которая им интересна, о их жизни, о их прошлом. Как бы немножко их отводим от действий, которые сейчас, чтобы они ну, не унывали, можно так сказать. Ей было страшно, она не понимает, что это, почему так произошло. Вот у нее в войну, в угол дома попал снаряд в, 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 вторую. А в эту войну в, в огород прилетел тоже, осколок там прилетел. Вот постоянно подвергается, она боится, конечно. И куда она денется? Она же ходить не может, спрятаться. Она никуда не может. Иногда бывают такие моменты, что приходится оставаться с ней даже на ночь, когда совсем плохо человеку. Но самое главное для таких людей отвлечь от этого. Ну, стараемся, как можем.